Ребят, всем привет! Давно не было роликов. Очень. Что-то не было ничего интересного. Да и времени особо тоже. Работы много. Приехал клиент. Говорит, машина по обмену досталась. 2 месяца назад, говорит, меняли коробку. Был такой небольшой стук, постукивание. Вот 2 месяца прошло, он говорит, стук все сильнее и сильнее. Такое ощущение, мотор завели, как будто снизу лежит какой-то чувак и молотком по мотору долбит. Очень сильный металлический стук. Послушали, посмотрели. Ну, значит, причина точно там. То, конечно, когда сняли, еще никто из нас такого ни разу не видел, сколько у нас слесарей работает. В общем, не зная, что и как было, и зачем это сделано. Ничего не отцентровано, просто с какого-то другого маховика, на котором, вероятнее всего, был венец маховика. Ну, точнее, здесь он не меняется. Может и меняется, это не важно. Наверное, его сожрал стартер. Были зубья помяты, наверное. Неизвестно по какой причине. Выпилили здесь отверстие. Выпилили с какого-то явно неподходящего маховика отверстие. Просто вот так это все вставили. Даже элементарно, я даже не знаю, если бы я так делал, да я бы так, наверное, не сделал, но допустим, если бы я так делал, я бы вырезал ровный ромб, прям с точностью до сотых миллиметра. Соответственно, здесь ромб, здесь ромб. Все это дело бы вставил, отцентровал, попробовал так, чтобы стартер не закусывало, допустим. Но это я не знаю, какой крайний случай должен быть. Она просто даже сейчас сюда не вставляется. И, соответственно, это все дело я бы проварил. И тогда она бы ходила и ходила. Никто бы, никаких стуков не было. И никто потом, другой человек, хозяин машины новый, не тратил бы деньги на демонтаж коробки, покупку маховика. Соответственно, сразу замена сальника коренного. Заварить это можно. Места здесь более чем достаточно, так как эта сторона крепится у нас к бублику, гидромуфте. Здесь есть выемка достаточно глубокая для того, чтобы здесь могли быть капли сварки. Соответственно, купили нормальный маховик, все поставили. Стуки, соответственно, все ушли. Все-таки интересно, но как так можно было сделать? И просто непонятно. В следующем видео, наверное, завтра, или может через несколько дней, будет тоже достаточно интересное. Но так здесь, ну я не знаю, что еще рассказать. Просто, ну как это? Что это? Блин, он стоит от 500 и выше. Это не так много можно было занять у кого-то. А если бы потом сами ездили? Не дай бог, машина бы не продалась, и ездили бы сами. Потом бы пришлось покупать как минимум маховик. Как минимум стартер. Возможно, еще и могло задеть блок. Маховик вообще мог вылететь, залететь в салон, часть маховика, пробить колокол коробки. И все это вылетело бы достаточно большую сумму. Мотор это у нас 5Е, Калдина. Коробка 4-ступая, по-моему, или 3-ступая. Автомат. Ну, в общем, как-то так. Чтобы хотелось добавить, что это достаточно важная часть автомобиля. И колхозить в данном случае это очень опасно и затратно. Два таких хороших фактора. В общем, всем ровной дороги и удачи.